Там спрашивали Виталий Дыкий, есть такой телеведущий, ему Павел Себастьянович дает э, интервью. Ну, он, это ж э, журналист Андрея Дыркача, который находится за госизмену и помогал захватывать Украину. Э, это ж его был журналист на телеканале Эра. Поэтому все должны понимать, когда вы даете кому-то жур... интервью, кто это такие, да. Я так понимаю, где-то в Европе живет, его эвакуировал Гидеркач. Вот этот дядька Мордаты, который занимается пингвинами с Антарктиды, ну, которому 10, 11 миллионов евро должны были сбросить, чтобы он пингвинов изучал через Прибалтику, то он этот... У него были прогнозы, как мы разобьем Россию за 5 минут, а теперь у него прогнозы, как мы проиграем Россию за 27 минут. Поэтому не слушайте этих мордатых, живите спокойно.